Итак, всем привет, дорогие друзья, с вами SW Artemius Wolf. Существует огромное множество приложений и программ для редактирования аудио, приколов и прочего на смартфончике. Ведь что может быть приятнее осваивать что-то и работать на компе, ноутбуке и прочем, конечно же, иметь возможность сделать все, что вам необходимо сделать на вашем мобильном устройстве. Правда, не всегда софт попадается хороший, я в буквальном смысле достал просто все, что можно было достать из этого софта для того, чтобы показать и посмотреть. Мы посмотрим с вами абсолютно все, ну, практически все. Не хватает нескольких вещичек, но это не важно от их отсутствия. Нам ни горячо, ни холодно. Все только для обработки звука и все только с душой и сердечком. Эй, ну ладно, продолжаем. Собственно, у нас здесь еще ой как много всего нас ожидает. Будем надеяться, я когда-нибудь вообще разгребу эту гору копца. Очередные звуковые эффекты, которые нам здесь предлагаются. Чё? Хорошо, нам здесь предлагается справка, нам предлагается информация о приложении, нам здесь предлагается тэб, и нам здесь предлагается... это просто стиль, наверное, в котором мы можем... Нет, точно! Вот это как раз тэб, то есть это типа избранное, которое мы можем использовать как тачпад. Это, кстати, прикольно, да, сделано. А вот здесь сами звуки, весь полный банк звуков, который мы можем подгружать, собственно, и мы можем вот так назначать ее на какую-нибудь из клавиш в избранном. Так что да. Но с избранным у нас все понятно, у нас и так тут что-то отмечено и установлено, так что по барабану мы просто послушаем звуки. И это, кстати, респект. Сделано прикольненько, удобненько. Не надо искать кучу всего, у тебя есть всего лишь 9 на выбор. И что, так сказать, установил, тем и пользуйся. Давайте послушаем звуки. Слушайте, но... В основном тут, конечно, я смотрю, звуки животных прям преобладают. Ну да, исключительно прям звуки животных, и если по-честному, ну не густо, не густо. Но если вы тусовщик или ведущий, или диджей, которому могут пригодиться звуки животных на лив мероприятии или что-нибудь в таком духе, то, в принципе, приложение звуковые эффекты с такой вот рамочкой, собственно, минуточку, вот где оно тут у меня, вот оно, вот с такой вот рамочкой, можете установить вполне себе функционально и выполняет свою роль. Скажем так, для наличия в базу неплохо, с учетом того, что это все-таки первое приложение, в котором исключительно звуки животных, как-никак.